Играй, играй. Ну ты мастер. Они ж по деревьям живут. Я читал где-то, типа, гималайские книги, дупло всплывает даже зимой, там, старое дупло для медведя. Не деревья там растут. Там и красные волки, наверное, голубые, короткие, потому что там, ну, и тигры. Картинка, и там медведя, на дереве стоит. Вдаль смотрит. Понравилось бревнышко? Ну, свежий, мне кажется, я домой притаскиваю бревно, это все свет. Ну, на дачу взять дерево посадить, сколько прибегает, уже начинает вокруг него. Надо нюхивать там. Нехило оно, да? Бревнышко сырое, это довольно ну да, тяжелое.